Полина сидела, опустив глаза. Ей было неловко от того, что она стала невольным свидетелем всего происходящего. Теперь она поняла, почему между свекрами были такие странные отношения. А вот Никита ее удивил. «Мам, если ты уедешь, я тебе этого никогда не прощу», заявил он матери, когда отец встал из-за стола и ушел в свою комнату. Он всегда отдыхал после ужина. Даже в этот раз он не стал изменять традициям. «Я уезжаю не от вас. Я хочу уехать от отца. Хочу изменить свою жизнь. Понимаешь? Ты уже взрослый и самодостаточный мужчина. У тебя своя семья. Я свой материнский долг исполнила. Теперь просто хочу быть счастливой. Неужели я не имею на это права?» «Это предательство, мама. Ты предаешь меня и отца, нашу семью. Ты не должна так поступать ради своих каких-то амбиций», — повысил голос Никита. «Никит, какие амбиции? То есть то, что твой отец всю жизнь мне изменял и не считал человеком, это нормально?» Грустно вздохнула она. «Я все равно поступлю так, как решила. Если ты меня не поймешь, что ж, очень жаль. Когда-нибудь время все расставит по своим местам». Марина Сергеевна уехала спустя 3 дня. Андрей Петрович запил и неделю не появлялся на работе. Никита ходил чернее тучи. «Никит, твоя мама имеет право на счастье», — робко проговорила Полина, когда муж в очередной раз начал говорить гадости о ее свекрови. «На какое счастье? Ей уже 49 лет. Что люди о нас подумают? Что говорить будут? Она предательница, предала отца и меня!» — кричал мужчина. «В 49 тоже хочется жить нормально. Это далеко не старость. Люди пусть смотрят на себя. А отец, как я поняла, и сам далеко не ангел». Пожала плечами Полина. «Перед тобой Марина Сергеевна ни в чем не виновата. Ты не вправе ее судить». «Конечно, это ваша женская солидарность. То есть ты считаешь, что бросить мужа, бросить дом, детей и уехать к постороннему мужчине – это норма? Ты такая же, как она. Вы все, женщины, одинаковые», – бушевал Никита. На тот момент Полина и Никита прожили вместе 3 года. У них подрастал сын. Отношение мужчины к жене кардинально изменилось. Никита стал подозревать Полину в изменах. Он ревновал ее ко всем. Старался постоянно быть рядом с ней. Полина не могла пойти к подруге или выйти одна прогуляться. Муж со своими подозрениями был тут как тут. Даже ее прогулки с сыном на детской площадке вызывали у Никиты приступы ревности. Все это сводилось к постоянным скандалам и ссорам. С матерью Никита не общался. Отец, который по-прежнему жил с ними в одном доме, практически не общался с ними. Он находился или на работе, или у своей любовницы, Татьяны. Она работала у Андрея Петровича секретаршей и была на 15 лет моложе его. Их связь длилась уже не 1 год. Марина Сергеевна прекрасно знала об этом, но закрывала глаза. Никита тоже видел, что происходит, но почему-то к отцу он относился лояльнее, чем к матери. Мужская солидарность. Вздыхала Полина. «А это вам». Незнакомец, которому Полина утром продала 2 билета на вечерний сеанс, протянул женщине шоколадку. «Спасибо. Фильм был действительно чудесный. Благодарю за то, что пошли мне навстречу. Мы замечательно провели время. Моя жена просто мечтала попасть на этот фильм. Но моя работа... Спасибо.
Надеюсь, ваше настроение улучшилось? Спасибо. Улыбнулась Полина. Улучшилось. Не нужно было. Женщина держала в руках шоколадку и мило улыбалась незнакомцу. Никита смотрел на это, застыв в дверях. «Так вот для кого ты платье купил это?» От его громогласного крика Полина подпрыгнула. «Теперь все с тобой ясно, изменщица. Я так и знал. Знал, что тебе нельзя доверять. Ты такая же, как и моя мать, предательница». Мужчина бросился к Полине и занес руку для удара. Она зажмурилась в ужасе. «Стоять!» Грозный оклик поверг Полину в шок. Она приоткрыла один глаз. Незнакомец скрутил ее мужа. Тот пытался отбиваться, но оказался на полу в наручниках. «Сержант Никифоров», — представился он. «Вы нарушаете порядок в общественном месте. Еще и попытка нападения». «И это моя жена. Имею право», — хрипел Никита. «Она сама во всем виновата». «Нет, бить женщину вы права не имеете. А жена — это такой же человек. У нее тоже есть права. Вы об этом не думали?» «Умный», — хмыкнул Никита. «Думаешь, если сержант, то можешь безнаказанно к чужим женам ходить?» «Мужчина, у меня есть собственная жена, а ваша жена помогла мне поменять билеты на вечерний сеанс. Я не успевал на предыдущий. За это я и зашел ее поблагодарить. А вам придется проехать в участок». Полина наблюдала со стороны за тем, что происходило. Она не стала оправдываться перед мужем, не попыталась его защитить. Смотрела и понимала, что если бы не этот сержант, муж бы размазал ее по стене, и ему было бы совершенно неважно, кто в этой ситуации прав, кто виноват. Такие, как он, понимают только силу. Никиту все-таки задержали на пару суток. Его оставили бы и на все 15, но Андрей Петрович позвонил куда надо. Мужчина, злой и уставший, вернулся домой. «А где Полина? Где Костя?» — спросил Никита у отца, не застав дома ни жену, ни сына. «Сегодня ведь выходной, она должна быть дома». «А я откуда знаю, где шляется твоя жена? Я, по-моему, и вчера их не видел. Что-то она не слишком переживает из-за того, что по ее вине мужа в обезьянник забрали». Нахмурился Андрей Петрович. Никита зашел в детскую. Вещей сына в шкафу было подозрительно мало. То же самое было и с вещами жены. Они уехали. Мелькнула у Никиты шальная мысль. Полинка забрала сына и уехала с ним. Но куда? Никита поехал к теще. Та окинула его холодным взглядом и ответила, что понятия не имеет, куда исчезли ее дочь и внук. «Давно пора было ей от тебя бежать», — тихо проговорила женщина. «Совсем со своей ревностью свихнулся. Всех готов слушать, любым сплетням верить, лишь бы не жене. Разве это семья?» «Где Полина? Я должен с ней поговорить», — хмурился мужчина. «Уехала твоя Полина, от тебя подальше», — вздохнула женщина и закрыла дверь. Она, конечно, знала, где находится ее дочь, но рассказывать об этом зятю не собиралась. Никита продолжал метаться и злиться. От Полины не было никаких вестей уже больше 10 дней. Мужчина выяснил, что на работе она взяла отпуск. На его звонки и сообщения жена не отвечала. «Полиночка, ты сама должна сделать выбор», — грустно улыбнулась Марина Сергеевна.
Они с невесткой прогуливались по берегу реки. Костя бежал впереди, шлепая босыми ногами по воде. «Я не знаю», — вздохнула Полина. «С одной стороны, я очень люблю Никиту, а с другой, я не хочу, чтобы моя жизнь превратилась в ад. Он с этой своей ревностью совсем с катушек слетает. Так жить невозможно». «Мне кажется, вам нужен хороший семейный психолог», — пожала плечами женщина. «Сам Никита не изменится. У меня есть одна знакомая. У нее в соседнем с вашим поселком городке свой кабинет. Я дам тебе координаты. Пробуйте. Уйти можно всегда. Если ты этого хочешь, попытайся что-то исправить». Марина Сергеевна сама предложила Полине с Костей приехать к ней. Ей Полина позвонила посоветоваться, что делать дальше, когда Никиту забрали в полицию. «Приезжай, вам обоим надо успокоиться и все обдумать». Марина Сергеевна жила в родительском доме с мужчиной, которого всегда любила. У Василия, как и у нее, был за плечами развод и не самые счастливые годы семейной жизни. Сейчас эти двое наслаждались каждой минутой, проведенной вдвоем. Полина, глядя на них, по-хорошему им завидовала. Марина Сергеевна позвонила Никите и пригласила его в гости. Она сказала, что у нее в доме он сможет встретиться с Полиной и с сыном. «Только у нас не устраивают скандалов, сын, и доверяют друг другу», — тихо произнесла она. Никита смутно помнил этот дом. Они приезжали сюда с матерью несколько раз, пока были живы ее родители. Отец парня сюда не ездил. Он не любил ни этот дом, ни это богом забытое село. Здесь отовсюду веяло покоем и тишиной. Спокойная темная река, несущая свои воды куда-то вдаль, аккуратные домики, спрятанные в тенистых садах, а вокруг прохлада хвойного леса. Никита, стоя за забором, наблюдал за Полиной. Она играла с Костей и смеялась, беззаботно и искренне, как и сам Костя. Мальчик пытался поймать бабочку, та перелетала из цветка на цветок. Полина кружилась с сыном около клумбы. В своем небесно-голубом платье она сама была похожа на легкого мотылька. Такой Никита свою жену не видел уже давно. Беззаботный, веселый, открытый. А ведь он полюбил ее именно за это. Что же произошло? Что он сделал с этой прекрасной, наивной юной девочкой? Во что ее превратил? Никита вошел во двор. Костя, увидев отца, бросился ему навстречу. Полина замерла. Она вновь стала такой, какой муж видел ее в последнее время. Напряженной и выжидающей, готовой оправдываться. «Прости», — опустил голову Никита. «Я сделаю все, чтобы у нас все было как раньше. Я люблю тебя, Полина». Прошло несколько месяцев с того самого дня. Марина Сергеевна улыбнулась, глядя на заснеженный пейзаж за окном. «Приезжайте обязательно. У нас будет настоящая елка и подарки для всех. Елку нарядим прямо во дворе». «Спасибо, мам, мы будем», — проговорил Никита. «Мои тебе привет передают. Твой семейный психолог совершила чудо. У нас получилось сохранить семью. Спасибо, мам. Благодаря тебе я понял, что семья — это главное. Полина и Костя — это моя жизнь, а семья без любви и доверия существовать не может».
Не может, сынок, кивнула женщина. Она-то об этом знала наверняка. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.